Добрый вечер. Здравствуйте. Только что, буквально 5 минут назад, закончился концерт. Вы поздравили абхазскую молодежь с праздником. Да, я. Потрясающий драйв. Публика вас встретила просто великолепно. Расскажите о своей энергетике, которую вы получили. Я, во-первых, получил огромное приятное удовольствие от публики, потому что очень теплая публика, очень теплый город. Я здесь впервые, и мне сразу же такое ощущение, что я... Немножечко вот ощущение, что я как будто здесь был много раз. То есть мне очень нравится этот город, я безумно счастлив, что я сегодня был здесь, безумно счастлив, что я увидел этих людей, я их почувствовал, я их просто почувствовал, одним словом. Спасибо от всей души этому городу, этому дому, за гостеприимство, за теплоту. Огромное спасибо. Мы очень внимательно в Абхазии следим за судьбой героев проекта «Голос». Да. Это, наверное, один из самых популярных проектов Первого канала, музыкальных проектов. Вот. И нам очень интересно было бы узнать о закулисье этого проекта. Давайте, я готов. Что там такое, вот, и как туда попасть, и что происходит с героем? Ну, честно говоря, проект «Голос» — это по-любому просто попасть на это телевидение. Так на него можно попасть. Правда, не каждому, не всем, мне так кажется. Потому что я видел очень талантливых людей, которые не могли пройти. Меня даже удивляло это почему-то. Ну, свои законы, свои принципы. Не обязательно петь хорошо, надо удивить. Вот фишка не в том, что твое исполнение это у тебя красивый голос, нет. Именно интерес в том, когда человека удивляет, то есть своим исполнением, удиви меня, то есть выходит так, то есть вот так. И что я могу еще сказать? Проект «Голос» — это выступаешь на этом проекте, выходишь в эфиры, и ты понимаешь, что после эфира какое-то время, да, но все равно стоять нельзя. Если ты встанешь, ты опять сядешь. Ощущение, что больше голоса такого не было. Оказывается, голоса не было, если ты сядешь. Если будешь работать над собой, ты опять эту марку, как говорят в простонародье, будешь держать. Ну как меняется жизнь после «Голоса» и меняется ли она? Ну, тебя узнают по улице, подходят, фотографируются. Меняет жизнь в плане, прибавляется много концертов, приглашают в разные города. Но вы и до этого были популярны в Москве. Ну, в принципе, не то, что популярен, ну, да, были свои поклонники, но не так уж много, как после «Голоса» это стало. После «Голоса» вообще пошло-поехало, как говорят, вот так. Ну, в принципе, вот так. Не зазнались? Ой, я вас умоляю. Ни в коем случае. Это первым долгом грех, а вторым долгом зачем? Если грех, то уже дальше нельзя. Признаваться это некрасиво. Судьи отметили вашу изюминку, поэтому они к вам и повернулись, это понятно. У вас был выбор, к кому пойти, ну, да. Пелагеи, Агутину или к Билану. Да. Вот чем вы мотивировали свой выбор? Ну, а Леня — это великий музыкант. Что я могу сказать про Агутина? Это один из действительно великих музыкантов. Я безумно счастлив, что мы и до сих пор дружим. Мы выступаем, кстати, вместе на концертах. Он звонит, что приезжай, выступим вместе, хорошо. Мы дружим. С ним дружим с Томасом Невегрином, его другом. То есть я пошел к Леониду Агутину, и я безумно был счастлив. Но во втором туре, когда Леня выбрал Елену Максимову, очень талантливая девочка, очень потрясающий голос у нее, я, честно говоря, просто сломался. Я прям хотел уйти с этого проекта, сказав «до свидания всем, я не хочу участвовать». Но так-то получилось, я сказал фразу, что прежде чем нажмут кнопку наставники, я хочу сказать пару слов. И они все засмеялись, как-то стало немножко как-то интересно. Они не подумали, я уверен в себе, там это все. Дима Билан нажал кнопку,
но я автоматом перехожу в его команду. Но все равно для меня команда Леонида Агутина была великая. Ну, там все свое было. Там мы все вместе репетировали, все вместе вот это все проходили. Я клянусь вам, говорю, вы себе не можете представить. Я 23-летним стажем певец, 23 года я пою на сцене. Пою с разными группами, с зарубежными, на фестивалях джазовых был. Но когда я поднимался на сцену этого проекта, мне было ощущение, что я вообще не певец, что я только начал петь. Это так страшно. Вы не можете себе представить, как это страшно. И не отпустила до конца? Это только во время, в середине, то есть уже в песне ты начинаешь уходить в песню, в себя, там, ну как это было страшно. Я клянусь вам, говорю, это безумие просто. Ну вот нажала кнопку. Я вроде до съемок ты репетируешь, там же, да, нормально, как будто такое ощущение, что ты как-то, а что тут такого? То когда вот эта фраза «камера», все замирают. И нет стажа, все да? профессионалы становятся мышами там такими, знаешь, боятся что-то сказать или боятся петь. Да, но я безумно благодарен всем 4 наставникам за поддержку молодых исполнителей. Ну вот так. В Абхазии тоже, как вы могли заметить, много талантливой молодежи. Очень. И Очень. вы сегодня спели вместе с очень перспективной группой Soul Да, and соло-группа, Fire. хорошие ребята. Да, времени на репетицию фактически не было. Как вы вот нашли вот это вот Да, это было вдохновение? невероятно, честное слово. Это было в течение 2 часов. Даже 1,5 часа мы порепетировали на студии и как-то что-то придумали и что-то сделали. Ну как вы пошли на этот риск? Ну, сначала увидев эту группу, услышав эту группу, я, конечно же, надо было услышать сначала. Услышав, я уже расслабился, я сказал, все, они смогут. Но стоит немножечко услышать, ты понимаешь, что певица профессионал, музыканты знают, что делают. Играют скромно, но вообще скромно это приятно. Стоит ли попробоваться на проект «Голос»? Я имею в виду солистки. Обязательно. Обязательно. Если она попадет на проект «Голос», я с удовольствием даю слово, я ее поддержу там. Ну все. С большим удовольствием. Мы ловим вас на слове. Я отвечаю всегда за свои слова. И еще один вопрос. Да. Вы впервые в Абхазии. Да. Мало что, конечно, вот смогли увидеть за столь короткий срок. Но если бы вы еще раз захотели сюда вернуться, что бы послужило мотиватором для этого? Вот что бы вот, ради чего бы вы вернулись сюда еще раз? Ради теплоты народа, ради гостеприимства, ради улыбок навстречу, ради, и не только мне, они друг другу улыбаются, так приятно. Здесь дело не во мне, там, меня узнают, нет. Они вообще такие люди, добрые, хорошие. Ну, не встречал я и в Москве, и здесь тем более. Не встречал людей, что могли бы меня обидеть чем-то, что нет. Гениальные люди просто. Теплота, в одним словом. Душа, доброта, сердце. Спасибо, очень приятно слышать такие слова. Спасибо. Спасибо, что приехали. Ну, о чем говорить. Спасибо, что поздравили нашу счастлив. молодежь. Я безумно рад буду еще раз приехать. Спасибо Потому что это большое. очень тепло. Спасибо.